Вылучение перша в команде маяк Сергей Русаков. Говорят, умышленно выброшенная шайба, Сергей. Вы же время не тянете, так Конечно не. Кто, кто вообще не ляпал? Да. А кто? Подстава. Да. Кидо! Добивания! Нет, нет, показывает арбитр. Сергей, нет, заходит Кидо! В грудь, боже мой. Подстава, говорит Сергей. Не он шайбу выкидывал. А что? Ну, идок. Первое вылучение в команде Маяк. А у Тироса уже было вылучение. И по вылучениям 1-1. Андрей Ковалик был вылечен в первом периоде. Сейчас другий период, 5.30 до конца и 5 .00. Смотри, выход один на один. Он сам упал. Это пахнет булитом. Пахнет булитом. Сейчас посмотрим, что покажет Сергей Иванович. Затрымка. Восьмой затримка соперника но при атакующем при атакующих действиях вратаря походит буритом да? так что 4 на 4 будет продолжаться игра так сейчас мы порахуем его хулиган І продовжується, гра у нас 4 на 4. Порахував гравців, як і дох. Шайба відбиває Сергій. Віроятно. 0-5 рахунок. Маяк попереду. 4 на 4. Но Сергій вийде через 14 секунд. І хвилина 8 остається владу Сніжинського гравець. Ті раз вилучення.